Чтобы положить конец его тирании, глупый, но храбрый рыцарь Юрий собирает силы со всего королевства, чтобы сформировать добровольческую армию, и ведет ее в замок Черного Короля. На поле боя дочь покойного святого короля Джулиана вместе со своими особыми рыцарями Аресом и Бурхардом возглавляет священную гвардию, чтобы сражаться с монстрами у входа в замок и готовиться к наступлению. Тем временем генерал Черной армии Иринс обрушивает энергетические взрывы на добровольческую армию и доминирует на поле боя. Командир Джулианы Эйнслот вызывает ее на поединок 1 на 1, а 4 сильных бойца, известные как ученики трех мудрецов, сражаются с земным големом и уничтожают его своими способностями. Первый лорд племени Обер Шуза сражается с врагами холодным мечом и собирает под своим командованием вождей племени, чтобы уничтожить всех солдат-нежить. С другой стороны, Юрий ведет в замок отряд из 5 человек, в который входит его любимая девушка Фуна, запас еды и Пикси Пирика, а также сильные члены отряда Кейн, Марина и Машида. Они сражаются с нежитью в тронном зале и убивают всех своими способностями. После этого Юрий направляет свой меч на Черного Короля и говорит, что отрубит ему голову и освободит континент от его тьмы. Он заряжает свой меч маной и бросается вперед, чтобы нанести удар и убить его. Но оказалось, что он недостаточно усердно тренировался и был слишком слаб для финальной битвы с боссом. Он думал, что его доспехи спасут его, но Черный Король не купился на это и вышел из облака пыли, держа за шиворот поверженного героя. Он бросил его на землю и подошел к своей дочери Фуэне, чтобы забрать у нее хронику цепи, таинственную книгу, способную изменить будущее этого мира. Она отказалась отдать книгу, и он ударил ее по лицу, как настоящий азиатский отец. Перика подлетела к нему и сказала, чтобы он остановился, но Черный Король схватил ее как насекомое и начал давить, превращая в лепешку. Она была феей надежды, и, убив ее, он избавил бы мир от глупых идей вроде восстания против него. Но тут на сцену вышла Джулиана со своими рыцарями и выстрелила ему в руку. Черный Король призвал еще больше темных солдат, чтобы сразиться с ними, а затем выхватил книгу из рук Фуэны. Книга начала светиться, и они оба потянули ее, как глупые дети, и разорвали на 2 части. Когда это произошло, Пирика внезапно исчезла из его героя рук и пропала, а книга начала испускать темную энергию и накрыла всю священную столицу, ознаменовав поражение глупого героя Юрия. Его друзья вытащили его и остальных из замка, и они отступили в свой лагерь подальше от поля боя и стали ждать, когда Юрий очнется. Мария и Фуна присматривают за Юри, пока принцесса Джулиана вместе с рыцарями Бургхартом и Уэйном обсуждают состояние Лиги Драконов и добровольческой армии. После неудачной атаки на Черного Короля силы Альянса возвращаются в свои страны. И в нынешнем состоянии Юри пройдет немало времени, прежде чем они снова смогут объединиться для борьбы с Черным Королем. Бургхарт скептически относится к способностям Юри и упрекает его, но Джулиана говорит, что они все верят в него, потому что именно он собрал их всех вместе, чтобы сражаться против Черного Короля под одним знаменем. Когда войска уходят, а командир сил бывшей столицы остается с Аресом, Уэйном и Бургхартом, чтобы защищать принцессу. Они решают остаться там и дождаться, когда Юрий очнется, чтобы узнать, что он собирается делать дальше. Через некоторое время Юрий приходит в себя, и Фууна зовет всех в свою палатку. Они спрашивают его, что им делать, и он говорит, что теперь они просто вернутся в столицу и доложат о своих потерях главе гильдии искателей приключений Гилберту. Он выглядит очень подавленным, и мы узнаем, что он тоже страдает от черной болезни, которая медленно поражает людей, и в конце концов превращает их в темных рыцарей под командованием Черного Короля. До сих пор Юрий боролся с ней, используя свою силу воли, но после того, как главный злодей надрал ему задницу, он потерял веру в себя, а черная болезнь продолжает усиливаться. В маленькой деревушке недалеко от столицы бедная старушка пытается купить яблоко за медную монету. Продавец говорит ей, что цены взлетели до небес, и она ничего не может себе купить. В этот момент входит здоровенный толстяк, отшвыривает старушку в сторону и протягивает продавцу золотые монеты, чтобы купить всю корзину. В этот момент перед ним появляется косплеер в костюме ассасина с белыми волосами и говорит ему, чтобы он убирался с дороги. Он обходит толстяка, используя разные трюки, и помогает старушке подняться. Когда она уходит, парень отрезает толстяку штаны и показывает всему миру его крошечный член. Пока все любуются его сверкающими драгоценностями, он хватает пару яблок и убегает как вор. Позже он встречает старушку, дает ей яблоко и провожает до дома. Оказывается, его родители ушли за молоком и не вернулись, поэтому он вырос на улице, считая себя Робином Гудом. С другой стороны, Юрий со своей командой направляется в столицу, и по пути они видят последствия войны, когда темная скверна захватывает землю, уничтожая урожай и скот. Фермеры смотрят на Юрия и бросают грязь ему в лицо, говоря, что он жалкий неудачник,
который не смог выполнить свое обещание защитить их и их землю. Группа Юрия молча продолжает идти вперед и в конце концов видит человека, который бежит к ним и просит о помощи. Мужчина говорит, что на них напала черная армия, и Юрий понимает, что из-за его поражения влияние черного тумана усилилось. Они идут вперед и видят, как беловолосый юноша защищает пожилую женщину от темных рыцарей. Бургхард и остальные бросаются в бой и начинают уничтожать монстров, но замечают, что их мана почему-то ослабела. Юноша использует свою магию, и это усиливает ману остальных. Он продолжает сражаться и забирает часть маны у Бургхарта, чтобы продолжать. Юрий, помня, что когда-то был таким же, как он, заявляет о своей готовности никогда не сдаваться и тоже берет в руки меч. Они сражаются спина к спине. Юрий тоже использует свою способность усиливать ману и замечает, что она стала сильнее благодаря способностям беловолосого юноши. Затем он делает рывок вперед и убивает всех врагов своим особым приемом. Увидев это, юноша понимает, что это Юрий из добровольческой армии и представляется как Арам. Затем он падает и теряет сознание. Юрий говорит, что он, наверное, устал, и относит его в лагерь за пределами деревни. Позже ночью Арам просыпается и садится рядом с Юри. Он говорит, что слышал, что Юри – капитан добровольческой армии, и протягивает ему свой браслет. В этот момент выходит Фуэна и здоровается с ним. Она говорит, что Кейн и остальные скоро вернутся с патруля, и начинает готовить ужин. Когда они садятся за стол, Кейн замечает, что, как обычно, Фуэна приготовила отвратительную еду и думает, когда же он будет есть нормальную пищу. Но тут все удивляются, увидев, что Арам уплетает свою порцию как свинья и даже просит добавки. Он спрашивает Арама, нравится ли ему, как она готовит, и что он обычно ест, раз ему это нравится. Арам отвечает, что обычно он ест ящериц и насекомых, и даже Юрию становится его жалко. Юрий говорит, что Арам не похож на того, кто жил в этой деревне, и зачем он вообще рисковал жизнью, чтобы спасти местных жителей. Арам говорит, что он просто проходил мимо, но не мог оставить их умирать, и кроме того он ненавидит этих черных монстров. Затем он говорит, что ему еще нужно стать сильнее, и внезапно из книги начинает исходить темная энергия, как в столице. Когда ситуация становится совсем безумной, Арма прыгает вперед и пытается защитить Фуну, но книга отталкивает его, а потом перестает светиться. Фуна замечает, что некоторые страницы потемнели, и это означает, что тьма в мире распространяется все больше. Она объясняет, что любая тьма, которая появляется в книге, отражается на мире, и любая порча, которая распространяется в мире, делает страницы книги темными. Но надежда еще есть, потому что их подруга Пирика все еще жива, и пока она жива, мир не погрузится во тьму полностью. Она воля самого мира, и они должны найти и спасти ее. С другой стороны, генерал Черного Короля Эрнест с помощью вороны узнает, куда направляется группа Юрия. Затем он докладывает Черному Королю, и тот говорит, что они должны найти Пирику и убить ее, иначе они не смогут захватить мир с помощью своей тьмы. Позже той же ночью Юрий подходит к Араму и спрашивает, зачем ему становиться сильнее. Арам смотрит на свое глупое выражение лица и говорит, что без силы ты мало что можешь сделать в этом мире. Юрий спрашивает, почему он не хочет присоединиться к ним, и Арам отвечает, что ему не нравится подчиняться кому-либо и он любит свободу. Юрий говорит, что в одиночку он мало что может сделать, но Арам отвечает, что он всегда был один и ему так нравится. Юрий говорит, что ему просто повезло, что он еще не погиб в одиночку, а Арам возражает, что он проиграл даже со своими друзьями рядом. Юрий смотрит на него и говорит, что когда он проиграл Черному Королю, он потерял веру в себя, но увидев, как смело Арам сражается в деревне, вспомнил, что он всегда был готов бороться до конца, как Наруто. Когда он пришел в себя, то увидел, что его друзья рядом и готовы поддержать его, как обычно. Он говорит, что видит в нем потенциал и знает, что если Арам будет сражаться вместе с ними и укрепит свои связи, то станет намного сильнее. На следующее утро они добираются до столицы и видят, что город атакован черной армией. Город наводнен темными солдатами, а королевская стража делает все возможное, чтобы сдержать их. Юрий и его группа присоединяются к битве и тоже начинают убивать монстров. Юрий встречается с командиром стражи, и они обмениваются информацией о ситуации. Командир говорит, что внешняя стена уже разрушена, а маг Одра защищает западную стену возле трущоб. Юрий говорит, что они разберутся с врагами здесь, а потом вернутся к магу. Джулиана использует заклинание для усиления маны и повышает уровень своих рыцарей, пока Арам сражается в своем стиле. Во время боя он снова забирает немного маны у Бургхарта, и это выводит его из себя. Они начинают спорить, и Бургхарт говорит, что разберется с ним после битвы и возвращается к своей команде. С другой стороны, Юрий использует синхронную комбо-атаку с Кейном и Машитой, и они удивляют Арама, уничтожив всех врагов в округе. Арам просит Юрия научить его этой атаке, и Юрий говорит, что для этого нужно быть очень сплоченной командой. Бургхарт вмешивается и говорит, что Арам этого не поймет, потому что он просто воришка-обезьяна, который сражается только за себя. Аарон злится и убегает, говоря, что станет сильнее по-своему. В этот момент лидер вражеской армии входит в город и оказывается темным рыцарем.
Черный туман вокруг них сгущается, и их уровень маны падает. Монстры нападают на Юрия и ранят его, а затем начинают одолевать остальных. Одному из них удается нанести Джулиане сильный удар заклинанием, но Бургхард заслоняет ее и получает серьезное ранение. Враги решают прикончить его, но тут вмешивается Арам и начинает убивать их, используя свои быстрые боевые навыки. Затем он собирает свою ману и делится ею с Джулианой и ее рыцарями, включая Бургхарда. Благодаря этому они могут использовать свою комбинированную атаку с помощью маны и победить всех врагов в округе. Арам говорит, что решил остаться еще ненадолго, потому что хотел увидеть больше их комбинированных атак, а еще он хотел заставить Бургхарта взять свои слова обратно. Когда битва заканчивается, Юрий собирает всех вокруг себя и говорит, что однажды проиграл Черному Королю, и тот сказал ему, что уничтожит весь мир. Затем он говорит, что хочет, чтобы люди не теряли надежду, пока он жив, поэтому он создаст отряд для борьбы с Черным Королем. Джулиана говорит, что отряда будет недостаточно, поэтому им нужно снова собрать силы со всего мира, и все соглашаются помочь ему и радуются, что он наконец-то вернулся к своему обычному целеустремленному состоянию. Джулиана смотрит на Бургхарда и говорит, что теперь они равны, что он вернул свою ману, поэтому должен похвалить его, но он чувствует себя обиженным и извиняется. Но потом он падает на землю и показывает ужасную рану на животе. На следующее утро они лечат его, и Джулиана говорит, что хочет, чтобы он присоединился к команде Юрия, потому что считает, что он будет им очень полезен. Он настаивает на том, чтобы остаться с ней, но она говорит, что поедет в столицу и соберет свои силы, и хочет, чтобы он помог Юрию вместо нее. Кроме того, она видит потенциал в Араме, поэтому хочет, чтобы он тренировал его и помогал ему становиться сильнее, насколько это возможно. Он принимает ее приказ, но чувствует себя брошенным и начинает грустить. В этот момент входит заместитель главы гильдии Селин и просит Джулиану пойти с ней на встречу с их лидером Гилбертом. Тем временем Юрий и Фона идут рядом с Гилбертом и обсуждают состояние гильдии. Юрий рассказывает ему о своем желании создать отряд подавления Черного Короля и говорит, что несмотря на то, что он проиграл, он все еще надеется, глядя на Арама, который отрабатывает свои движения. Затем они идут в его кабинет, и он говорит, что сначала они пойдут к 3 мудрецам, чтобы узнать, где может быть Перика. Гилберт говорит, что поможет им всем, чем сможет. И в этот момент приходит Селен с Джулианой. Гилберт дает ей и Юрию новые магические коммуникаторы для дальней связи и говорит, что гильдия поможет им, когда придет время. С другой стороны, Арам проголодался после тренировки и, будучи бедным парнем, начинает бродить по городу и снова думает о том, чтобы украсть еду. Но потом он вспоминает, что теперь он друг Юрия и что он доверился ему, поэтому решает не делать этого и просто продолжает идти. В этот момент он слышит крик девушки и бежит к главному рынку, где видит мужчину, угрожающего девушке ножом. Арам выбивает нож у него из рук и защищает девушку. После этого он уклоняется от атак противника своими ловкими движениями и берет короткий меч у торговца оружием. Затем он дает отпор и легко побеждает злодея, а потом отдает его стражникам. В этот момент к нему подходит торговец оружием и говорит, что он впечатлил его. Он представляется как Дасти из гильдии торговцев и говорит, что поставляет оружие добровольческой армии. Затем он говорит, что у Арама хороший глаз на выбор мечей, и это лучший меч в его коллекции. Он рассказывает, что это меч знаменитого кузнеца и главы клана земных духов Бальдера. Он говорит, что видел, как Арам присоединился к Юрию в его стремлении создать армию для подавления Черного Короля, и предлагает ему меч в подарок за вступление в армию. Он говорит, что Арам должен дать мечу имя, потому что у каждого меча должно быть имя, и что от него зависит, станет ли меч знаменитым или будет забыт. Арам благодарит его и возвращается на тренировочную площадку, чтобы продолжить занятия. Тем временем Гилберт проводит время с Юрием и говорит, что его собственное очернение стало сильнее. Он говорит, что иногда ему снится, как он сражается на стороне армии Черного Короля, но Юрий говорит, что этого не случится. В это время мимо тренировочной площадки проходит Бургхард и видит, как Арам отрабатывает удары. Он думает о своих приказах и говорит ему расслабиться, потому что его мышцы слишком напряжены. Затем он смотрит на меч Арама и спрашивает, что это за меч. Арам говорит, что он называется Хирамеки Мару, что означает вспышка вдохновения. Берчхард спрашивает, откуда у Арама взялся этот меч, а тот отвечает, что ему его кто-то дал. Берчхард хватает его за руку и говорит, что никто бы просто так не отдал ему такой хороший меч, и обвиняет его в краже. В этот момент мимо проходят Джулиана, Юрий, Уэйн и спрашивают, что происходит. Берчхард говорит, что Арам должно быть украл меч, но тут входит Дасти и говорит, что это он отдал меч Араму. Берчхарту становится стыдно, и он извиняется за свою ошибку и уходит как жалкий неудачник.
Позже той же ночью Юрий борется со своим растущим почернением, которое показывает ему иллюзии его темной и испорченной сущности, которая говорит ему всякую чушь. Прямо как тот депрессивный голос в ваших головах в комментариях. Пока он спорит с голосом в своей голове, в дверь стучится Арам и заходит поговорить с ним. Он благодарит его за то, что тот поверил в него, и говорит, что раньше воровал, но бросил это после того, как присоединился к его армии. Юрий спрашивает, что он будет делать, когда станет сильнее, и Арам отвечает, что уничтожит этих глупых монстров из черной армии. Затем он рассказывает, что на его деревню напали, и он был единственным выжившим. У него забрали все, и он хочет отомстить за своих друзей и семью. Вот почему он хочет стать сильнее. На следующий день они все готовятся к отъезду. Они встречаются с командиром. И Джулиана говорит, что она отправится в священную столицу и попросит своих вернувшихся товарищей присоединиться к армии Черного Короля, которая будет подавлять восстание. Командир говорит, что он тоже поговорит с гильдией, но не может гарантировать, сколько человек согласятся присоединиться к армии. Затем он поворачивается к Юрию и говорит, что лидер магической гильдии Алудра тоже присоединится к ним. В этот момент они видят, что Алудра входит в зал вместе с легендарным убийцей драконов Гатс, то есть Воргом. Аарон восхищается мечом Ворга, убийцей драконов, и они представляются друг другу. Тем временем Джулиана говорит Бургхарту, что он должен хорошо выполнять свой долг, и она уверена, что он поймет, если будет проводить больше времени с группой Юрия. После этого они прощаются, и группа Джулианы уходит, а группа Юрия отправляется на встречу с 3 великими мудрецами и продолжает путь до заката. Когда они разбивают лагерь на ночь, Юрий подходит к Бургхарту и просит его тренировать Арама во время путешествия, но тот извиняется и уходит в лес прогуляться. Кажется, Уран положила глаз на него, и его раны начинают кровоточить темными элементами. Его негативные мысли и эмоции берут верх, и он чувствует себя все более отвергнутым. И тут к нему подходит Иран и пронзает его темной энергией, говоря, что его бросили, и он должен присоединиться к ним, и они примут его с распростертыми объятиями. В этот момент хроники снова начинают сходить с ума, и они видят, как из леса выходит черный туман. Юрий вспоминает ту ночь и бежит в лес, а остальные следуют за ним. Вскоре они замечают Айрис, которая стоит перед Бургхартом, и атакуют ее стрелами и заклинаниями. Она блокирует их атаки, а затем призывает темных солдат, чтобы отбиться от них. Ворг и Арам легко расправляются с ними, а Бургхарт тоже встает на ноги. Юрий видит это и решает использовать комбо-атаку с синхронизацией маны вместе с ним и его командой, и говорит Кейну и Машиде приготовиться. Они синхронизируют свои атаки и направляют их на врагов, но тут Бургхарт теряет свою гордость и позволяет тьме поглотить себя. Магия Черного Короля проходит сквозь него, и он тоже превращается в демона и появляется из черного энергетического взрыва в образе демонического рыцаря. Он бросается на Арама, но Юрий прыгает вперед и пытается отразить его атаки. Они сражаются некоторое время, пока остальные не вмешиваются, чтобы помочь, но Бургхарт использует свою новообретенную силу, чтобы атаковать их всех темной кристаллизацией, и решает впасть в безумие. Но тут вмешивается Ариус и говорит, что на сегодня хватит, что она пришла забрать его домой, и телепортирует их обоих обратно в замок Черного Короля. Когда все успокаивается, Юрий связывается с Джулианой и сообщает ей, что Бургхарт перешел на сторону армии Черного Короля и стал демоном. Услышав это, Джулиана очень расстраивается и думает о своем решении отправить его с Юрием. В этот момент к ним подъезжает Арес и говорит, что священная столица в огне. Они немедленно бросаются в город и обнаруживают, что там происходит революция. Некоторые люди собираются в группы и разрушают все, поджигая здания во имя Черного Короля. Они думают, что если сделают это, то смогут превратиться в демонов и вступить в армию Черного Короля. Святой Король пал, а армия добровольцев тоже проиграла битву, и у них нет другого выхода, кроме как присоединиться к Черному Королю. И именно этим сейчас занимается столица. Командующий армией Святой Столицы Эйнслот ведет своих людей против глупых гражданских и, захватив их всех, берет ситуацию под контроль. Когда все немного успокаивается, он обсуждает ситуацию со своими офицерами, но тут они видят, как какой-то парень пытается бросить бомбу в здание администрации. Похоже, у них ничего не получится, но тут появляется Арес и заставляет парня сдаться. Джулиана и Уэйн вскоре догоняют их и встречаются с Эйнслотом, чтобы узнать, что происходит. Джулиана приказывает Аресу отпустить парня и просит его рассказать, чего он хочет. Парень говорит, что хочет стать демоном и вступить в армию Черного Короля, потому что это единственный способ выжить. Но Джулиана приходит в ярость и начинает долго объяснять, почему это плохо. После того, как она использует технику разговора и проливает несколько слез из-за того, что Бургхарт превратился в демона, она уезжает и направляется во дворец. Там она встречается со своей подругой Луизой, которую оставила вместо себя в качестве королевы. Они вместе с Эйнслотом обсуждают дальнейший план действий. Входит Уэйн с докладом, что силы 9 территорий расположились за пределами Святой Столицы во главе с Шузой. Их армия все еще восстанавливается после битвы с Черным Королем, и пройдет какое-то время, прежде чем они вернутся на свои территории. Уэйн предлагает им присоединиться к армии Черного Короля, и Джулиана соглашается. Она приказывает отправить гонца к Шузе и ждет ответа.
С другой стороны, группа Юрия тоже расстроена из-за потери сильного рыцаря, но все равно решает двигаться вперед. По пути Юрий останавливается, чтобы очистить почерневшую руку, и Фуна замечает, насколько все плохо. Он выходит из палатки, заставляет Юрия сесть и говорит, что поможет ему избавиться от болезни. Она достает цепную хронику и использует ее, чтобы уменьшить почернение, но, к сожалению, в этот раз ничего не выходит. Она очень расстроена своей беспомощностью и начинает плакать. После этого они продолжают путь к башне мудреца, и Арам очень взволнован. Юрий объясняет, что они идут к мудрецу судьбы, который может знать, где находится Пирика. Они продолжают идти к башне, но внезапно на них нападают огненным заклинанием. Грабитель бросается вперед, блокирует его и говорит, что на них напала армия мудреца во главе с их лучшими учениками Веленором, Юни и Катей. Внезапно они слышат голос одного из мудрецов, Мельхиора, и Юрий кричит, что он пришел просить помощи у мудрецов, чтобы снова сразиться с Черным Королем. Мельхиор говорит, что если они хотят их помощи, то должны доказать свою силу, и приказывает Велмеру продолжать атаковать. Оудри, Умишида, Кейн и Юрий отбиваются от атак, сыплющихся на них, в то время как Аарон бросается вперед, и ему удается сократить расстояние между ним и заклинателем. Он пытается атаковать Велнера, но Юни блокирует его удар своим мечом. Юрий спешит на помощь, и они начинают теснить противника, но тут Велнер усиливает свои атакующие заклинания и решает прикончить их, пока у Алудры заканчивается мана. Он произносит мощное огненное заклинание, но Ара замечает это и делится своей маной с Алудрой, чтобы она могла защитить команду. После этого она переходит в режим Мадары и вызывает с неба метеоритный дождь. Малхиор, кажется, наслаждается зрелищем, но тут появляется его коллега Доума и говорит ему прекратить свои детские игры. На поле боя Арам преследует Юни и пытается сразиться с ней, но третий мудрец Фатима вмешивается и останавливает битву. После этого они все подходят, и Фуна представляет мудрецов Араму. Мудрецы обсуждают, как победить Черного Короля, и Мельхиор объясняет, что после их поражения замок Короля непрерывно излучает темную энергию высокой плотности. Это создало барьер вокруг здания, и его будет очень трудно преодолеть. Кроме того, это усилило затемнение в окружающих регионах. Дилма спрашивает, будут ли люди следовать за ними после того, как узнают об этом, и Юрий говорит, что он будет сражаться с Черным Королем, независимо от того, есть у него последователи или нет. Фатима говорит, что они должны следовать выбранному пути, и Юрий спрашивает ее о местонахождении Перики. Будучи провидицей, Фатима говорит ему, что Перика жива, но находится в таком месте, откуда сама не может выбраться. Она не может сказать, где именно это место, но надежда есть. Кроме того, они должны отправиться к перевалу Мэй, и это будет их следующим пунктом назначения. После этого они все садятся и немного отдыхают, и Арам встречает Велнера, который спрашивает, что означают эти татуировки на его теле. Похоже, они могут подраться, но тут мимо проходит четвертый ученик, Клаус, и говорит им успокоиться. Он объясняет, что эти татуировки на самом деле называются рунами и делают его очень сильным. Аарон воодушевляется и спрашивает, не поэтому ли он может использовать всю эту крутую магию, а Велнер спрашивает, не хочет ли он увидеть еще что-нибудь. Затем он хвалит его за боевой дух и командную работу и спрашивает о его уникальной способности делиться маной. Арам спрашивает, почему они не помогают им сражаться с армией Черного Короля, и Велнер отвечает, что они сражаются, но только когда те нападают на башню провидицы. И все они подчиняются приказам провидицы. Алудра и Ворк говорят, что останутся в башне, чтобы найти способ победить Черного Короля и пройти через защитный барьер вокруг замка. Кажется, у нее какие-то дела с Микирой, потому что они постоянно ссорятся и подначивают друг друга. Когда все улажено, Юрий и его группа готовятся отправиться к перевалу Мэй, а потом решают отправиться на остров Спрайтов, чтобы спросить Идру о местонахождении Перики. Когда они уже собирались уходить, 4 учеников подошли к ним и сказали, что тоже отправятся с ними, как велел Мельхиор. Они сказали, что он интересуется каким-то древним артефактом, недавно найденным в ущелье Мэй, и они идут туда, чтобы исследовать его. Через несколько дней, когда они проходили через ущелье Мэй, они заметили, что все вокруг покрыто черной метелью. Это была снежная буря, смешанная с темной магией, и она постоянно порождала и оживляла темных солдат-нежить. Группа Юрия сражалась с ними на протяжении всего пути, но Марина оказалась самой полезной в этом путешествии, потому что ее исцеляющая магия могла очищать и уничтожать монстров-нежить. Арам назвал ее бесполезной и сказал, что даже она может быть полезна в бою, и это разозлило ее. В этот момент они заметили маленький пушистый комочек, который бежал к ним, спасаясь от армии черных солдат-нежити. Маленький монстр прыгнул и спрятался за Арамом, а Велнер сжег нежить огненным заклинанием. Атака оказалась слишком сильной, и под их ногами тоже провалился снег, и Арам упал с обрыва. Юрий попытался помочь ему, но тоже упал, и Велнер, посмотрев на всех, сказал: «Ой».
Все упали, и Кагуя спросила, что им теперь делать, и Кейн предложил, как и планировалось, встретиться с местными духами земли и попросить их помочь спасти Юрия и Арама. Тем временем Юрий и Арам спускались по склону с маленьким пушистым монстром. Арам решил оставить его себе и назвал Пушистиком. После недолгой прогулки Юрий предлагает остановиться и выкопать в снегу пещеру, чтобы переночевать. Вскоре наступает ночь, и Арам пытается воспользоваться магическим устройством связи, но оно не работает. Юрий говорит, что это должно быть из-за черной метели, и говорит, что они подождут здесь, потому что он уверен, что его друзья придут на помощь вместе с духами земли. Арам спрашивает, почему он так уверен, что они придут, и Юрий отвечает, что он много путешествовал с ними и полностью им доверяет. Затем он говорит ему, как важно заводить друзей и общаться с ними. Арам говорит, что он этого не понимает, потому что всегда был один, но завидует Юрию. После этого они ждут некоторое время, и Арам начинает засыпать. Юрий будит его и говорит, чтобы он не спал, потому что в такой ситуации это может быть опасно. Затем он предлагает поиграть в словесные мини-игры, и Арам начинает смеяться над ним. Затем он говорит, что пойдет по нужде, а потом они смогут поиграть и выйти. На улице он замечает, что Пушистика нет, и начинает искать его, но его окружает густой черный туман. Арам долго не возвращается, и Юрий выходит его искать. Он зовет его по имени и продолжает искать его в сильную метель, и его негативные мысли начинают формироваться в этой черной буре. Он говорит ему бросить Аарона и что это его вина, что он потерялся, хотя Юрий его предупреждал. Он использует на Юрии технику ниндзюцу и начинает драться с ним физически, превращаясь в темного воина. Эмоциональный ущерб накапливается, и Юрий теряет самообладание, но тут вмешивается Арам и побеждает темного воина. Затем он говорит Юрию, что до сих пор не понимает, что такое дружба и связи, но думает, что это значит, что он может помочь Юрию, когда тот слаб и нуждается в поддержке друзей. Это приводит Юрия в чувство, и они с Арамом готовятся к совместной атаке, и у них наконец-то получается, что очень радует Арама. После победы над монстрами они вместе разговаривают, и Юрий вдруг замечает старика, выходящего из снежной бури. Юрий узнает его и представляет Араму как учителя Фатимы, мудреца судьбы. Балтазар использует свою магию, расчищает небо и избавляется от черной бури. Из-под шляпы выпрыгивает Фурбол и тоже подбегает к Араму. Старый волшебник смотрит на Юрия и говорит, что он, как и все в комментариях, погряз в депрессии и говорит, что было бы проще сдаться и стать Эмо. Но Юрий отвечает, что он будет продолжать быть фанатом Наруто и никогда не сдастся, так что пусть он в это верит. Услышав это, Дамблдор из Wish.com смеется и говорит, что ему нужно отправиться в оазис в пустыне и победить там нового дракона, и это поможет ему в его поисках. После этого он исчезает как Гудини. С другой стороны, Фанета и остальные встречаются с представителем земных духов Ольгой, которая отвечает за добычу недавно обнаруженного древнего артефакта. Она просит огненных духов Ролла и Кейки присоединиться к ним и соглашается вступить в армию Черного Короля, а затем отправляет команду на поиски Юрия и Арама. Тем временем Фуа и Марина остаются и осматривают артефакт, и внезапно на нем начинает светиться хроника. И появляется страница из истории мира, где говорится, что в лабиринте есть меч, способный рассечь тьму. Спасательная команда находит Юрия и Арама на рассвете, и они возвращаются в лагерь, где празднуют присоединение к армии Черного Короля. Во время праздника Арам знакомится с главой земных духов Балдуром, который выковал его меч. Пока все это происходит, в военный лагерь Шу прибывает посланник Джулианы и передает сообщение от принцессы. Но вместо того, чтобы присоединиться к ним, Шуза убивает посланника. На следующий день Юрий и его группа отправляются на остров Сеул через океан, чтобы узнать больше о местонахождении Пирики. По пути они встречают Шузу и его армию и радостно подходят к нему, чтобы спросить, присоединится ли он к армии Черного Короля. Но к их ужасу Шуза направляет на них свой меч и требует, чтобы Фуэн отдал ему хронику, потому что он собирается победить Черного Короля в одиночку и править Адрой. Аарон злится на него за то, что он ведет себя как злодей, и спрашивает, кем он себя возомнил, раз так поступает. В этот момент подходит его младший брат и второй по старшинству Есицугу и говорит, что они тоже получили приглашение вступить в армию Черного Короля, но не собираются этого делать. Вместо этого они будут сражаться с ним по-своему, и для этого им нужна хроника. Затем он представляет Сюзу как первого лорда 9 огненных территорий в стране Огров, а себя как второго лорда. Сюза выходит вперед и готовится напасть на него, но Юрий встает между ними и блокирует его меч своим. Он говорит, чтобы он перестал драться, и спрашивает, не могут ли они снова объединиться и сражаться вместе. Юрий отвечает, что у него был шанс, но он его упустил из-за своей мягкости. Он напоминает ему, что сказал использовать
любые средства, чтобы победить Черного Короля, даже если придется использовать друзей как живой щит, что Юрию явно не понравилось. Он говорит, что теперь ты сам возьмешь эту силу тьмы и завоюешь весь мир как настоящий Черный Король, и отталкивает его. Затем он подходит к Фне, и Арам просит ее отдать книгу, но она говорит, что книга сама выбирает своего хозяина. Он говорит, что хорошо знает, как подчинять других, и пытается применить силу, но Юрий снова встает между ними и начинает драться. Его армия тоже начинает наступать на группу Юрия, и начинается полномасштабная война. Кейн и Машида подают Юрий сигнал использовать комбо-атаку с синхронизацией маны и начинают с того, что стреляют в него. Но Юрий отлетает в пыль, напоминая им, насколько он бесполезен. Затем Кейн прыгает к Фумине и Раму и побеждает их обоих, прежде чем отобрать у них магическую книгу и высвободить темную энергию. Увидев это, Юрий приходит в ярость и бросается на него с мечом, но внезапно с неба падают несколько световых мечей, а за ними робот из неудавшегося научного проекта Илона Маска. В этот момент появляются Аренас и Бургхарт и объясняют, что это Алзада, древний голем, призванный нести бедствие миру. Затем она поворачивается к Шуа и предлагает ему присоединиться к ним, но он плюет ей в лицо и говорит, чтобы она искала других. Армия Шуа бросается на двух демонов, но Алзада нападает на них первым, а затем вступает в бой с Вишуа. Тем временем Айрис подходит к Юрии и начинает использовать дзюцу «Злой разговор», чтобы пробудить в нем тьму и напомнить ему о том, что он все больше чернеет. Пока все это происходит, в святой столице Джулиана встречается со священниками и решает наконец занять свое место королевы Святой Империи и обратиться к своему народу в это время. Она проводит публичную церемонию коронации и использует технику массовое дзюцу и политическую речь, чтобы поднять настроение всей толпе и подарить им новую надежду. Тем временем Юрий почти поддается своему злому «я» и становится депрессивным парнем. Но потом вспоминает слова своего любимого персонажа из аниме Наруто и прогоняет все грустные мысли. Затем он сражается с Аресом и говорит ей, что решил победить Черного Короля и не позволит ей разрушить их планы. Арма и Фуна тоже это видят и решают помочь ему, но Бургхарт вмешивается и отвлекает их своим черным мечом. Бой продолжается, на поле битвы появляются темные солдаты, и друзья Юрия оказываются в меньшинстве. У Мариды заканчиваются стрелы, а у Марины заканчивается мана, а Кейн и Второй Лорд окружены десятками темных солдат. Увидев это, Юрий тоже начинает паниковать, и из-за негативных мыслей его разум тоже начинает сдавать. Он думает, что он настоящий герой, но потом открывает глаза и понимает, что на самом деле он ранил Кейна, который в последний момент прыгнул, чтобы защитить Фуну от еще одной раны. Он смотрит на своего лучшего друга, падает на землю с мечом в груди и начинает плакать как сумасшедший. Тьма внутри него вырывается наружу, и все негативные мысли заполняют его, и вскоре он полностью поддается депрессии и превращается в демона. Увидев, что Юрий вернулся на темную сторону, Шуза смеется над ним и называет его мошенником. Затем он говорит, что это еще одна причина, чтобы его прикончить, и выпускает энергетический заряд, но Алзада подлетает и блокирует его с помощью земляного голема. Затем она призывает еще двух големов, чтобы отвлечь его, а Бургхарт сбивает Арама с ног атакой земляной стены. Айрис говорит, что у них будет достаточно времени, чтобы поиграть с ними в следующий раз, а сейчас им нужно вернуться в Черный каньон, чтобы представить нового рекрута в их армии. С этими словами она открывает портал для телепортации, и они все входят в него и исчезают. Когда они уходят, Эрм и остальные собираются в ближайшем разрушенном здании, и Марина делает все возможное, чтобы спасти Кейна с помощью своей магии исцеления. Они все смотрят вниз, подавленные тем, что Юрий превратился в демона, и задаются вопросом, что им делать дальше. В этот момент мимо проходит Сюзо со своей армией и спрашивает, что они здесь делают, когда их капитан предал их и перешел на другую сторону. Затем он предлагает ученикам мудреца присоединиться к его армии, если они хотят по-настоящему победить Черного Короля. Но они все отказываются принять его приглашение и говорят ему, чтобы он убирался отсюда. Услышав, как он плохо отзывается о Юрии, Айран приходит в ярость и тоже уходит. Он говорит, что Юрий никого не предавал, он просто запутался и ждет, когда друзья придут и спасут его. Затем он говорит, что нужно вернуть книгу, но Шуза отвечает, что если они хотят ее получить, то должны забрать силой. И если они хотят спасти Юри, то должны поторопиться, иначе он убьет его первым. На другой стороне карты Юри встречается с Черным Королем в образе Черного Рыцаря и говорит, что когда-то пришел сюда, чтобы спасти этот мир. Но теперь он посмотрит, сможет ли этот мир противостоять его тьме, и если он падет, то его никогда не стоило защищать. В руинах Арам и остальные наконец находят надежду и поднимаются на ноги. Мишида и Марина решают вернуться в столицу и как можно скорее вылечить Каина. Ученики мудреца решают вернуться в башню и доложить о ситуации.
Арам и Фуна, напротив, решают продолжить путь к острову Сеул, чтобы найти больше информации о местонахождении Пирики. Они продолжают путь к острову Сеул в течение следующих нескольких дней, и по дороге Арам замечает, что Фуна очень грустит. Однажды ночью он садится с ней у костра и просит рассказать о Юри. Он рассказывает ей о встрече со старым волшебником-косплеером во время Черной бури, и тот упоминает, что Юри однажды убил дракона, и спрашивает, как это произошло. Фуна грустнеет и говорит, что это было не очень веселое приключение, и рассказывает, что дракон был стражем оазиса, но его заразила тьма. Из-за этого он обезумел и разрушил оазис, который когда-то поклялся защищать, поэтому им пришлось с ним сражаться. Когда они ослабили его, он пришел в себя и попросил их прикончить его, пока он еще в здравом уме, потому что у них не было другого выбора. Юри пришлось сделать грязную работу. Она заплакала и сказала, что должна была остановить его, и что, возможно, он стал демоном, потому что они давили на него и заставляли сражаться, даже когда он этого не хотел. Арам слушает ее, а потом использует технику разговор без дзюцу и говорит, что когда он еще не был знаком с Юри, то думал, что он всемогущий парень, у которого нет ни поддержки, ни союзников, и который сам стал капитаном добровольческой армии. Но они познакомились с ним лично. Он понял, что Юри совсем не такой. На самом деле он был довольно слабым и человечным, и он осознал, что никто не всемогущий, не лишен слабостей. Вот почему мы дружим. Затем он повторяет, что, как они знают, теперь их очередь спасать Юри, и это вселяет надежду в Фуну. Они продолжают свое путешествие и в конце концов прибывают на остров Сеул. Тем временем Блэк тоже телепортируется на остров и встречает Юри, и ситуация становится напряженной. С другой стороны, Марина и Машида добираются до столицы и спасают Кейна, а также сообщают Джулиане о том, что Юри превратился в демона. Джулианна решает спасти этот мир как королева Священной Империи и говорит, что уничтожит всех своих врагов, будь то Шуза или злой Юри, если захочет. Затем она отправляет своего командира на экстренное совещание с Шузой. В башне мудреца 4 учеников рассказывают им обо всем, что произошло. Мельхиор изучает древний артефакт и думает, что из него можно что-то сделать. А Фатима говорит, что есть небольшой шанс, что Юрий перешел на другую сторону, чтобы найти новый свет, и просит их помочь ему в этом. Тем временем Шуза собирает более 500 своих людей и призывает еще больше подкрепления со своих территорий, чтобы создать армию, способную победить Черного Короля. Арам и Фу плывут на лодке к острову Сеул, и Арам вспоминает свой разговор с Юрием. Он рассказывает ему о фее по имени Идра, которая живет в библиотеке Мирового Древа на острове Сеул. Ее имя совпадает с названием континента, и она особенная даже среди фей, потому что владеет летописью. После этого они высаживаются на берег и сразу же подвергаются нападению солдат нежити из Черной армии. Арам бросается в бой, но добрая фея Вьента уничтожает их всех своей магией и просит их обоих следовать за ней в библиотеку. Она ведет их через лес к Мировому Древу, и они видят, как солдаты Черной армии атакуют остров и разрушают все вокруг. Отец Вьенты Рафальгар отбивается от них и говорит, чтобы они уходили, пока не поздно. В этот момент Фурбол кричит, глядя направо, и Арам замечает, что Юри использует темную магию. Он тут же нападает на них, и Арам начинает отбиваться и спрашивает, зачем он это делает. Он пытается использовать на нем технику Токума, но Юри велит ему заткнуться и отталкивает его в сторону. После этого он атакует их воздушными ударами, наполненными тьмой, и говорит, что Черного Короля невозможно победить, и скоро Арам это поймет. В этот момент Рафальгар и Вьента бросаются на него и начинают сражаться, а Арам и Фанон идут поговорить с Агдрой о том, зачем они пришли. Они бегут к библиотеке и встречают Игдру, которая ждет их у входа. Они продолжают бежать и в конце концов оказываются в центре, где Агдра хранит свои хроники. Она активирует книгу с помощью магии и переносит их в свои записи. После того, как их затягивает в мир внутри книги, Арам замечает, что они находятся в столице Фи. Внезапно пейзаж меняется, и они тоже перемещаются. Фанон объясняет, что это хроника Элиаха, и в ней содержится самая подробная информация о континенте и его истории. Арам спрашивает, чем она отличается от ее хроники, и она отвечает, что это совершенно другой уровень. Потому что хроника содержит записи обо всем мире, включая этот согласный и все, что за его пределами. С этими словами они начинают искать ответ на свой вопрос о Пирике. Чтобы начать поиски, они возвращаются к тому моменту, когда Юри проиграл Черному Королю и Пирика исчезла из его руководством. После этого они переместились во времена, когда Юрий только оправился от поражения и в нем начала просыпаться тьма. Но тут весь мир вокруг них закружился, как будто их засунули в кухонный комбайн, и оказалось, что Юрий пробрался в библиотеку снаружи, а Вьента схватил хронику и убежал с ней. Вот почему там такой беспорядок. Рифалгар пытается его остановить, но тьма Юрия тоже начинает разъедать книгу, и Ирам отделяется от Фуны и Нигдры.
Он попадает во времена, когда Юрий был еще молодым парнем примерно его возраста и был простым деревенским жителем. Однажды на него напала орда нежити, и он решил сразиться с ними, несмотря на свою слабость. Но тут на поле боя появился светловолосый рыцарь и расправился со всеми монстрами с помощью особой атаки, которая очень похожа на фирменный прием Юрия. После этого Юрий сел рядом с рыцарем и спросил, как ему стать сильнее, и сказал, что хочет быть сильным, чтобы защищать свою деревню, когда на нее нападают монстры. Рыцарь ответил, что для этого ему придется тренироваться днями, месяцами и годами, и, возможно, он так и не научится этому навыку. Но если он будет продолжать тренироваться, как надоедливый ребенок, который хочет получить игрушку в магазине, то однажды станет достаточно сильным, чтобы использовать этот навык. После этого Юрий решил тренироваться каждый день, рубя деревья тупым мечом. Мы все надеемся, что кто-то рассказал ему о существовании топоров и пил, но иногда нужно быть немного упрямым, чтобы стать героем. Однажды на его деревню снова нападают монстры-нежить, и он спешит на помощь. Ему удается победить монстров, используя особый навык, который он освоил за все эти годы, но он слишком поздно приходит в разрушенную деревню. Несмотря на это, он продолжает идти вперед, но после поражения от Черного Короля впадает в депрессию, и тьма начинает поглощать его. Но даже тогда он изо всех сил старался бороться со своими мрачными мыслями и возлагал все свои надежды на Арама и просил Каина помочь ему, если с ним что-то случится. Ну, мы все знаем, чем это закончилось, но главное, что он не сдавался. В этот момент видео прерывается, и Арам думает, что у Арама закончилась подписка на Netflix, но тут перед ним появляется старый Гандальф Бальтазари и говорит, что они снова встретятся. Арам спрашивает, как он может разговаривать с ним в книге, и тот отвечает, что нет ничего, чего бы он не смог сделать. Арам говорит, что если это так, то он хочет, чтобы Бальтазари сделал его сильнее, чтобы он смог победить Юрия и привести его в чувство. Все в комментариях ударяются лбами о стену, потому что он мог просто попросить старика убить этого глупого черного мага. Арамараси понимает, какой он глупый, и решает не злиться на него, а использует свою магию, чтобы телепортировать его на скалу, где он падает вместе с Юри, который до этого превратился в демона. Арам держится за скалу и хватает Юри другой рукой, а демон Юри стоит над ними, направив клинок на их руки. Он говорит, что Юри жалкий вонючий неудачник, а Юри в свою очередь тоже говорит ему депрессивные вещи и пытается отпустить. Но Араму надоело это слушать, поэтому он использует технику разговор без дзюцу и бросает Юри на демона, чтобы тот сражался с ним. Затем он тоже поднимается и готовится к атаке. На этот раз он пытается повторить фирменный прием Юри, который видел в воспоминаниях, и бросается вперед с ярким светом, пронзая демона Юри. В этот момент яркий свет заполняет мир, и они слышат голос Перики, которая говорит, что вернется, когда все снова обретут свет надежды. После этого они все выходят из книги и оказываются в библиотеке. Юри и Черная армия уже ушли, а Рафалгар выглядит плохо. Ванда выходит с хрониками Элиджа и показывает, что они тоже почернели. Получив ответ, Фиона и Арам возвращаются на лодку и плывут обратно на материк, чтобы продолжить свое путешествие. С другой стороны, Джулиана готовится встретиться с Шуа и его армией, но по пути она сталкивается с двумя членами 9 территорий огня, Хардуваки и Тукой, и они просят ее помочь им победить Шуа. Они говорят, что если он решит присоединиться к Черному Королю, они не позволят ему продолжать править ими и попросят заключить союз с ней, как со Святой Королевой. Услышав голос Пирики, Арам и Фунна отправляются в пустынный оазис под названием Песчаное озеро. Там они разговаривают с королевой оазиса Ашриной и рассказывают ей о Балтазаре и его совете Юрию посетить оазис, поскольку скоро здесь появится новый дракон-хранитель. Услышав это, королева велит своей помощнице Фарахе принести секретную табличку, которую они нашли в святилище после победы над последним драконом-хранителем. Похоже, это какая-то музыка, и Ашрина говорит, что она всегда мечтала о легендарной лесной фее и певице Муске, чтобы спеть ее. Затем она приказывает Фараху отправиться на поиски феи и привести ее сюда, а Фуна просит ее тоже составить ей компанию. Как раз в этот момент входит один из ее людей и сообщает, что к ним приближается огромная армия численностью в 10 тысяч человек, несущая знамя бегства с 9 территорий. Арам говорит, что это должно быть тот глупый угр Шуза, и говорит, что он тоже присоединится к битве. Но затем мужчина говорит, что другая армия такого же размера уже находится на земле во главе со Святой Королевой Юлианой. Ашна отправляет своего советника Халифу на поле боя в качестве нейтрального посланника от пустыни, и он говорит им, что если они сейчас начнут сражаться, то обе стороны понесут большие потери,
а в то время, когда Черный Король пытается захватить мир. Он уверен, что Святая Королева или любой из лидеров 9 территорий не будут настолько глупы, чтобы продолжать войну. Затем он предлагает провести переговоры между двумя сторонами и просит их привести по 100 человек с каждой стороны, после чего ведет их обратно в страну. Там он встречается с Джулианой и поздравляет ее с коронацией, а затем появляется Аарон и тоже приветствует ее. Она спрашивает, что он здесь делает, и он объясняет, что пришел спасти Юрия и вернуть его на их сторону, а затем оборачивается и смотрит на Шуа. После этого они идут на переговоры, и Шуа начинает их, требуя, чтобы Джулиана отказалась от командования Святой Армией, так как она не подходит на роль их правителя. Затем он начинает говорить о том, что ее предыдущий лидер Юрий перешел на другую сторону, и он слышал, что один из ее личных охранников тоже превратился в демона. Дела у нее идут плохо, но тут входит один из солдат и говорит, что на них напала армия Черного Короля. На этот раз это только Иренес, Бургхарт и Олзада с армией из нескольких тысяч солдат нежити. Шузу приходит в восторг и бросается в бой с длинным мечом. Чтобы остановить его, Олзада взлетает и рассыпается на множество летающих осколков, словно вдохновленная клоуном Багзи. Она призывает своих земных големов и тоже атакует Шузу световыми мечами. В то же время Джулиана сражается с Бургхартом, и он начинает наносить ей эмоциональные удары. Он говорит, что она выглядит жалко, сражаясь с Шузой как слабачка, а затем несколько раз скрещивает с ней мечи, прежде чем ударить ее и отбросить на землю. Затем он заставляет ее еще больше сомневаться в своих решениях, говоря, что она должна увидеть результат своих приказов. И собирается нанести последний удар, когда Энслот прыгает и блокирует его атаку. Он говорит Джулиане, чтобы она оставила его и пошла сражаться с Шузой. Тем временем Арам стоит спиной к спине с халифой и говорит ему следить за Шузой и Джулианой, потому что они как масло и вода и могут попытаться убить друг друга во время этой войны. С другой стороны, Шуза сражается с летающей куклой-клоуном, и его брат прыгает и отбирает у него противника. В этот момент Джулиана пытается напасть на него, но Шуза в последний момент блокирует удар и отбрасывает ее назад. Она снова нападает и скрещивает с ним мечи, говоря, чтобы он убирался, потому что он единственный, кто стоит у нее на пути. Он говорит ей то же самое, и они оба начинают серьезно сражаться, усиливая себя маной. В конце концов, Джулиане удается отбросить его мощным ударом, но Шуа выходит из этого состояния, выпуская мощную волну темной энергии. Шуа блокирует ее своей энергетической волной, и они снова скрещивают мечи. Пока они сражаются, битва становится все более ожесточенной и их окутывает тьма. Адаранус наблюдает за ними издалека и смеется над этими глупцами, которые сами облегчают ей задачу, но тут Арам наносит мощный удар и приказывает им прекратить. В этот момент Мусика тоже начинает петь свою песню, и у Фурбола на глазах появляются слезы. Арам говорит, что они почти поддались тьме и должны прекратить сражаться. Арию не нравится, что он вмешивается в битву, в которой ее враги убивают друг друга и превращаются в демонов, и посылает Ульзату напасть на них. Арам насмехается над Бургхартом и сражается с ним, но им удается выбить меч из его рук и нанести смертельный удар, но Арам использует мощную атаку и отбрасывает их назад. В этот момент песня Мусики заканчивается, и она превращается в белый вихрь и бросает в Арама легендарный красный меч. Меч, способный рассекать тьму, загорается, и Аарон запускает мощную огненную атаку на Ользаду и сжигает ее. Атака также задевает Бургхарта, но он едва успевает защититься, блокируя ее сбоку. В этот момент вихрь останавливается, и Фурбал превращается в огромного дракона-хранителя. Солдаты Черной армии тоже получают несколько огненных шаров, и они видят, что ученики трех мудрецов тоже вступили в бой. Теперь, когда они одерживают верх, Ирина отступает с поля боя и приказывает Бургхарту сделать то же самое. Когда они уходят, Ирам подходит к Шуа и говорит, что он недостоин этой книги и просит вернуть ее. В этот момент книга начинает светиться и снова становится абсолютно белой. Затем она сама падает в руки Араму, и тот принимает этот результат. После этого ученики подходят к Муске и говорят, что им нужна ее помощь с древним артефактом. Арам официально просит Джулиану присоединиться к армии Черного Короля, и они просят Шузу тоже присоединиться, но он говорит, что пойдет своим путем и уходит со своими людьми. Темная энергия концентрируется достаточно долго, и Черный Король отправляет свою армию усиленных солдат Эбарка на континент, чтобы захватить мир раз и навсегда. Арам и Фума вместе с учениками и Муской летят на Фурболе в форме дракона к башне мудрецов. Похоже, что на древней реликвии написана похожая песня, и им нужно, чтобы она спела и активировала ее,
чтобы разрушить темный барьер вокруг замка Черного Короля. По пути они видят разрушение и порчу земли, которую устроил Черный Король, и решают поскорее покончить с этим, отрубив ему голову. В конце концов они добираются до башни и видят огромный воздушный корабль на крыше. Оказывается, это древняя реликвия, найденная в ущелье Мэй, и дух огня и земли приветствует их на борту. Приземлившись, они встречают трех мудрецов и рассказывают им о своем плане. Затем они просят Муску спеть и проверить, работает ли механизм, разрушающий тьму, и Арам спрашивает, не могла бы она спеть во время битвы у барьера. Мельхиор говорит, что они сделают это изнутри, и объясняет, что этот древний корабль – самое передовое изобретение в области магии и технологий. И он может телепортироваться в любую точку мира за мгновение. Он объясняет, что они телепортируются на борт с большим количеством солдат и используют песню Муски, чтобы разрушить барьер изнутри. Таким образом, они откроют путь союзным войскам, чтобы те внезапно напали на замок Черного Короля. После этого они называют имена людей, которые отправятся на корабле, и объявляют, что это будут два духа огня, 4 ученика, Фони и Арам со своим драконом Пушистиком. Арам спрашивает, отправятся ли они немедленно, но Мельхиор говорит, что этому старому кораблю нужно время, чтобы завестись после долгого простоя. Затем он начинает читать заклинание запуска, и все ждут, когда запустятся двигатели. В это время Балдур полирует меч Арама и хвалит его за то, что он стал сильнее с их последней встречи. После этого Арам выходит и встречается с Велмаром. Он говорит, что им нужно поговорить, и спрашивает Арама, сможет ли он убить Юрия, когда придет время, а если нет, то ему лучше не лететь на корабле. Арам смотрит на него и говорит, что он вернет Юрия в чувство, и хотя сейчас он, возможно, не видит всей картины, он уверен в том, что должен сделать. Велнер хвалит его и говорит, что он должен постараться изо всех сил, а затем оставляет его одного. Затем Арам выходит и встречает Фаню на главной палубе корабля и спрашивает, любит ли она Юрия. Она краснеет, как помидор, но потом понимает, что разговаривает с Арамом, и он, наверное, говорит это в своей обычной манере. Он говорит, что очень любит этого парня, потому что тот изменил его жизнь и многому научил. Поэтому он хочет вернуть его, даже если придется выбить из него все дерьмо. Он просит ее помочь ему. Она рассказывает, что оказалась на этом континенте, когда ее родину разрушила Черная армия. Она ничего не помнила о своей прошлой жизни, но в руках у нее была таинственная книга, и почему-то монстры никак не отставали от нее. Поэтому Юрий спас ее и пригласил в свою команду. С тех пор ее жизнь была полна счастья, потому что она обрела покой благодаря разным вещам, которые показывал ей Юрий. И надеясь, что их друг все еще жив в этом демоне, они оба решают вернуть его. В этот момент на сцене появляется Бургхарт и приземляется на корабль. Он нападает на Арама и пытается отобрать у Фаньи хронику, но Арам отталкивает его и говорит Фанье бежать. Соленый рыцарь-демон призывает несколько десятков темных солдат и приказывает им атаковать. Вскоре на место прибывают Велнер и остальные и начинают стрелять заклинаниями направо и налево, и вскоре начинается масштабная битва между ними и Черной армией. Великий мудрец Дилма связывается с Джулианой и приказывает ей немедленно отправиться в замок Черного Короля, пока все на корабле сдерживают Бургхарта и его армию нежити. Бой становится все более напряженным, когда Арам сражается с Соленым рыцарем, и они ждут, когда на борт поднимется музыка. Когда она поднимается, они заставляют Мельхиора запустить двигатель, чтобы взлететь, но одному из темных солдат удается испортить руну силы. И она начинает высасывать ману у всех и превращает их в безмозглых овощей. Ситуация становится критической, когда у Алудры снова заканчивается мана, но Велнер продолжает стрелять огненными шарами и нападает на Бургхарта. Это дает Араму достаточно времени, чтобы сконцентрировать свою ману и поделиться ею с Алудрой, а затем он направляет мощный поток маны в магическую руну, и корабль тут же взлетает. Они входят в портал телепортации и мгновенно оказываются за пределами замка Черного Короля. Во время их путешествия Бургхарту удается атаковать корабль и взорвать двигатель. Затем он вырубает Фуна и забирает ее с собой в замок, чтобы встретиться с Черным Королем. Тем временем корабль врезается в несколько скалистых вершин и приземляется, получив серьезные повреждения. Корабль сильно поврежден, и нашим героям кажется, что все плохо, но, к счастью, все они выживают, и Фурболу удается спасти музыку. За пределами барьера Джулиана и Ашрина ведут свои армии в наступление и ждут, когда барьер опустится. Но тут они видят, как внутри падает воздушный корабль, и начинают сомневаться, что их план сработает. Арам и его друзья сражаются с армией тьмы внутри, и Арам поручает меховой Шарике охранять Мусику. Шарика приводит ее к древнему артефакту, и Мусика поет песню, и барьер темной стихии начинает опускаться. Тем временем союзные войска входят внутрь и вступают в бой с армией тьмы. И снова судьба мира зависит от них, когда они стоят у замка Черного Короля, готовые отрубить ему голову. Пока все это происходит снаружи, Бургхарт приводит Фуну в замок, Юрий связывает ее своей магией,
забирает у нее вторую половину хроники и отдает ее Черному королю. Черный король зовет Пирику и говорит, что он уничтожит ее несмотря ни на что, а затем оскверняет светлую половину книги своей темной магией. Он соединяет обе части и делает книгу испорченной, а затем начинает свой план по погружению мира во тьму. С другой стороны, Айра входит в замок с 4 учениками и прорубает себе путь сквозь орды нежити из армии Черного короля. Перед ними появляется земляной голем, но Велнер уничтожает его мощным огненным заклинанием и преграждает путь обломками, чтобы монстры не преследовали Арана. Он говорит ему идти спасать Юрия и держит оборону вместе с другими учениками. Арен продолжает двигаться вперед, и Черный король говорит Юрию, что тот должен разобраться с этим надоедливым мальчишкой, и позволяет ему это сделать. Тем временем за пределами замка Джулиана покидает союзные войска, и они сражаются с Черной армией. Пока что все идет хорошо, но тут на сцене появляется Арена и призывает еще больше сильных солдат нежити, чтобы сразиться с ними. Чтобы она не доставляла проблем, Эйнслот выходит вперед и решает сразиться с ней 1 на 1, а Джулиана снова скрещивает мечи с Бургхартом. Бургхарт использует свою магию земли и призывает из-под земли огромный столб, который образует арену вокруг королевы. Он спрашивает ее, неужели вес короны настолько тяжел, что она даже не может стоять прямо. К его удивлению, Джулиана отвечает утвердительно. Она говорит, что ее никогда не готовили к этому, но учитывая ситуацию, она сделает все возможное и положит конец этой войне. Она наполняет свой меч маной и готовится к бою, но Бургхарт подлетает к ней с мечом и толкает ее к стене, приставив меч к стене рядом с ней. Затем он хватает ее за руку и спрашивает, не пытается ли она избежать своей истинной ответственности, но она кладет руку ему на лицо и говорит, что нет, и сейчас она отвечает за него. Чувствуя эффект недзюцу, Бургхарт толкает ее сквозь стену и заставляет отлететь, но она успевает удержаться и не упасть. И в этот момент из ее кармана выпадает значок королевской стражи Бургхарта. Он поднимает его и вспоминает, как впервые стал рыцарем и поклялся защищать бедную принцессу. А потом смотрит на нее, стоящую перед ним, как на прекрасную и могущественную королеву, готовую избавить его от страданий. Он очарован ее светом и просто стоит, пока Джулиана атакует его и пронзает насквозь. Его тело падает на землю среди священного войска, и Джулиана подходит и накрывает его священным флагом, позволяя ему упокоиться с миром. В замке Черный король усиливает цепную хронику темной магии, и все вокруг начинает трястись, как в песне Тейлор Свифт. Территория вокруг замка наполняется темными элементами, и нежить получает мощный баф. Они оттесняют союзные войска, а затем сбивают Музуку лучом темной магии. Когда она падает, темный барьер снова начинает формироваться, и Джулиана беспокоится, что без Музуки они потеряют путь к отступлению. Нежить проникает внутрь барьера и теснит немногочисленные союзные войска. Теперь, благодаря усилению от Черного короля, они легко справляются с обычными солдатами, и ситуация становится критической. Эйнселот тоже проигрывает Ирану, и она задается вопросом, за что они сражаются. Когда он говорит ей, что сражается за узы дружбы, она раздражается и решает убить Джулиану. Ее атака вот-вот достигнет цели, но тут на поле боя появляется Шуза со своей армией и защищает Джулиану мощной энергетической атакой. Тем временем Аарон заходит в главный зал и сталкивается с Юрием, который принял демонический облик. Юрий спрыгивает с постамента и атакует Аарона своим огромным мечом, но тот блокирует удар своим мечом и начинает теснить Юрия быстрыми атаками. Во время боя он спрашивает, почему Юрий перешел на темную сторону, и требует ответа за то, что бросил его, хотя сам учил его дружбе и верности. Юрий говорит, что он больше не носит это имя. Теперь он черный рыцарь, и Арам не может сдержать гримасу отвращения, услышав его пафосные слова. Он говорит, что понимает Юрия, ведь когда он был героем, от него зависели многие люди, и он хотел оправдать их ожидания. Но когда он проиграл старому пердуну, ты потерял веру в него, и это бремя становилось все тяжелее и тяжелее, пока он не стал таким. Затем он говорит, что Арам должен научиться не обращать внимания на чужие ожидания, и просит его сказать, чего он хочет. Арам отвечает, что ничего не хочет, поэтому будет действовать по своему желанию и уничтожит все. Он бросается вперед с мощным ударом. Он начинает теснить Юрия и говорит, что в его словах нет силы и решимости. Арам вспоминает слова Велнера о том, что он должен убить Юрия, когда придет время, и решает быть серьезным. Он концентрирует в руке яркую ману и усиливает свой меч. Он решает использовать ту же атаку, которой его научил Юрий, и говорит, что следующий удар решит исход битвы. Он бросается вперед. Снаружи пушистый комочек призывает свое магическое оружие и спасает Музуку от падения с обрыва. Алудра вмешивается, чтобы защитить древний артефакт от нападения, и говорит музыке продолжать петь, и они восстанавливают защиту союзных войск, избавившись от барьера темной стихии.
Шуза спрашивает Джулиану об Араме, и она отвечает, что он пошел внутрь, чтобы разобраться с Юри. Арина смотрит на них и говорит, что это бессмысленно, потому что, став демоном, ты уже не сможешь вернуться. Но Шуза затыкает ее и говорит, что Арам набрался смелости и высказался перед ним, так что для него не должно быть проблемой сделать невозможное возможным. Иначе вручение ему хроник цепи было бы бессмысленным. Услышав это, Айрис спрашивает, не является ли он тоже глупым фанатом, который говорит о связях и дружбе и посылает с неба на союзные войска маленькие метеориты. Но Шуза удивляет ее, выпрыгивая из дыма и сбивая ее с ног. Он говорит ей, что ему плевать на болтовню о главном герое, и единственное, что он уважает, это истинная сила. Она вскакивает и стреляет в него огненными шарами, но Шуза просто проходит сквозь них как крутой парень и говорит ей, что она слишком слаба. Затем он наносит ей мощный энергетический удар и превращает ее в пепел. С другой стороны, Черный Король решает уничтожить этот мир, испортив хроники цепи, но Фуни использует свою секретную магию и призывает хроники цепи, чтобы защитить их, и поглощает всю тьму, уничтожая ее. Она начинает чернеть и гнить заживо, а черная трость смотрит на ее безжизненное лицо и говорит, что может снова испортить книгу, влив в нее еще больше своей темной энергии. Арам тем временем думает, что доспехи Юрия сделаны из той же темной энергии, что и барьер снаружи, и что он сможет пробить его изнутри, если ударит Юрия своей светлой маной. Но Юрий отбрасывает его к стене и говорит, что ему не нужна его белая энергия. Он собирается ударить его, но тут прилетает стрела и попадает ему в руку. Он смотрит в сторону и видит, что его бывшие товарищи по команде Каин, Машида и Марина заходят в зал и, подняв Арама, говорят, что пришли, чтобы привести его в чувство. Арам спрашивает Каина, все ли с ним в порядке, и тот отвечает, что от такой царапины не умрет. А потом говорит, что армия добровольцев всегда сражалась так, что если один падал, то другой помогал ему подняться. Затем он смотрит на Юрия и спрашивает, правильно ли это. Арам говорит Юрию, что он не один, и заряжает свой световой изюмный ган и делится своей маной с другими членами команды. После этого они готовятся нанести ему комбинированную атаку, начиная с Каина, который отбрасывает его назад, затем Машика стреляет в него стрелами. А Марина заключает его в исцеляющий шар и позволяет Араму прикончить его, пробив его броню своей белой маной. Мы видим, что Юрий все еще борется со своим темным «я». Их битва продолжается, и темный Юрий продолжает говорить ему гадости. Но затем Юрий получает свет Арама и находит в себе силы преодолеть тьму. Он поднимает свой меч и бросается на темного Юрия, пронзает его сердце и кладет конец его демоническим дням. Снаружи его доспехи разбиваются, и он выходит весь чистый. После этого они все бегут в тронный зал и видят, что Черный Король снова собирается наполнить хронику цепи темной магией. Машида начинает атаку, стреляя в него своими стрелами, а затем Каим и Арам бросаются на него с мечами. Юрий и Марина спасают Фуну и начинают ее лечить, а она исцеляет Юрия. Во время битвы Черный Король замечает, что светлая мана в руках Арама – это свет Гекседа, который может уничтожить любую тьму. Он приходит в ярость и выпускает огромную волну темной энергии, которая выводит из строя Каина и Машиду. Затем он открывает портал, достает огромный меч и начинает телепортироваться, чтобы атаковать Юрия и Арама одновременно. Кажется, что он вдохновился фильмом «Жемчуг дракона», но Юрий блокирует его атаку и говорит, что победит его и остановит тьму раз и навсегда. Арам бросает в него шар светлой маны, и тот попадает в меч Юрия, который пронзает Черного Короля спереди, а Арам наносит удар сзади. Из его ран начинает вытекать концентрированная темная энергия, и Черный Король взрывается мощной вспышкой темной энергии. Когда темная аура рассеивается, он превращается в черного дракона. Он начинает заряжать мощную бомбу, но тут появляется Фурбо и использует прием как покемон. Затем он хватает его и взлетает в небо, а Арам и Юрий летят за ним на своих волшебных летающих устройствах. Оба дракона начинают невероятную битву энергетических лучей огненного дыхания, и наши герои решают помочь им. Арам атакует и отвлекает его, как та муха летом, а Юрий врезается ему прямо в лицо, а затем пронзает мечом один из его глаз. Черный дракон сбрасывает его, но Арам вовремя спасает его. Но теперь они оба в воздухе, и черный дракон решает прикончить их одним ударом. Он начинает заряжать свой энергетический луч, но Фурбо снова использует прием и сбивает его с ног. Они оба падают, и Фурбо снова превращается в своего пушистого друга, а Арам спускается, чтобы спасти его. Тем временем черный дракон решает превратиться во что-то вроде Фризы и становится похожим на Кайдо, гибридом дракона и человека. Разозлившись, он запускает мощную темную энергетическую атаку и стреляет в Юрия, но Аарон блокирует ее своим световым лучом и отталкивает его. Затем он усиливает Юрия, чтобы тот не получил удар, как в первый раз, когда он сражался с Черным Королем, и готовится нанести им смертельный удар. И они оба решают закончить эту
битву двойной комбинацией фирменного приема Юрия. Они пробиваются сквозь тьму Черного Короля и в конце концов побеждают его, избавляясь от всех темных элементов внутри него. Он снова превращается в человека и падает на землю, а наши герои поворачиваются к Фуне, который умирает из-за сильного воздействия тьмы и не может вернуться. Не совсем Черный Король встает и призывает Хронику Цепи, чтобы она исцелила Фуну. И как только это происходит, Надежда возвращается, и, как и было обещано, Перика появляется и снова воссоединяется со своими друзьями. Когда Черный Король исчезает, а Хроника Цепи возвращается в свое первоначальное состояние, тьма вокруг мира начинает рассеиваться. Все солдаты нежити исчезают, и на землю возвращается мир. Джулианна поднимает свой меч и объявляет об их победе, и мы видим, что все возвращается на свои места. В последние мгновения своей жизни отец Фрины говорит ей, что она должна восстановить мир, который он разрушил, используя настоящую силу